Очень многие обращаются к уколам для похудения. Земпикс, Джара и тому подобные уколы. Уколы, ну, это прям хороший инструмент в правильных руках. В правильных руках. Честно, это прям вот что-то очень страшное, как по мне, и неправильное. О чем говорит чувство кома в горле? Нужно ли бежать к эндокринологу? Это у нас очень частая история, конечно, на приеме. Без щитовидной железы человек живет, и как это влияет на качество жизни? Жизнь без щитовидной железы, она возможна. Очень часто сложные гормональные загадки имеют простые и понятные решения. Селям алейкум. В гостях «Формулы здоровья» врач-эндокринолог Нияра Таирова. Хош келдіңіз. Селям алейкум. Нияра Ришатовна, чем занимается врач-эндокринолог? Мы занимаемся заболеваниями желез внутренней секреции, гормональными нарушениями. То есть спектр эндокринных заболеваний, он довольно-таки широк. К нам приходят с такими жалобами, да, заболеваниями, нарушения работы щитовидной железы, такие болезни, как гипотиреоз, гипертиреоз, сахарный диабет первого типа, второго типа. Очень актуальны на данный момент заболевания, очень актуальны, это ожирение. Когда я должна понять, что мне к эндокринологу? Начиная от сухости кожи, выпадения волос, опять же, это повышение массы тела, снижение массы тела, зябкость, частое мочеиспускание, слабость, нарушение сна. То есть пациент приходит с большим списком, скажем так, жалоб. Вот. Наша задача как эндокринологов дифференцировать, да, понять, это наша патология или другого, да, характера, так как все-таки жалобы, они характерны для других заболеваний. Вот. А так у пациента всегда очень большой список вот этих вот жалоб. Да, иногда случайным образом обнаруживаются узлы на щитовидной железе. Да? И вот вопрос такой, какими бывают эти узлы? Злокачественные, доброкачественные, нужна ли биопсия, рассасываются ли они сами собой, либо нет, опасно ли это? Смотрите, чаще всего узлы щитовидной железы, они все-таки носят доброкачественный характер. Мы не только, да, смотрим на размер узлов, мы обязательно должны обращать внимание на УЗИ признаки. Да? Если УЗИ признаки, понятно, да, они нам показывают, что есть какой-то злокачественный процесс, да, есть активный рост этих узлов, есть там, смещение ближлежащих тканей. Конечно, тогда мы задумываемся и о биопсии, там, и в дальнейшем оперативные решения. То есть тактика здесь немного другая. Если узлы, они в пределах нормы, да, и УЗИ нам это как бы доказывает, признаков никаких в сторону злокачественности нет, мы чаще всего пациентов просто наблюдаем. Вот ничего мы с этими узлами не делаем. О чем говорит чувство кома в горле? Нужно ли бежать к эндокринологу, когда чувствуешь ком в горле на постоянной основе? Это у нас очень частая история, конечно, на приеме. Чувство кома, да, это бывает и наша патология, патология щитовидной железы. Но зачастую люди, идя к нам на прием, они даже не задумываются, что проблема может там крыться в другом. То есть это могут быть и проблемы с желудком, с пищеводом, это могут быть проблемы там, на фоне стресса, да, мышечное напряжение, это может быть патология лор-органов. То есть в комплексе помимо жалоб мы должны это все оценивать, да, еще лабораторно как бы подтверждать. Чтобы вот прям это была наша патология, должна быть щитовидная железа увеличена прям очень большая, она должна быть большого размера. То есть это уже должен быть дискомфорт там, при глотании, прям выраженные. Связана ли постоянная усталость, сухость кожи, выпадение волос с гипотиреозом? Да, связано. Гипотиреоз — это заболевание, при котором наша щитовидная железа не вырабатывает должное количество гормона. И эти симптомы, они характерны для этого заболевания. Но опять же, есть и дефицит железа, есть дефицит витамина D, то есть да, анемия, там, будь то железодефицитная анемия, там, B12 анемия. То есть при этих состояниях также возможно и эти же симптомы. Вот, поэтому, как я ранее уже говорила, я повторюсь, что важно вовремя дифференцировать
заболевания между собой. Вот. Основным таким, наверное, показателем, да, первоначальным, я все-таки своим пациентам рекомендую сдать гормон ТТГ. Мы уже смотрим, да, референсы. Если есть какая-то патология, да, там, мы уже выстраиваем тактику дальнейшего обследования вот, для подтверждения нашего клинического там, предварительного диагноза. Мгм. Может ли резкий набор веса, либо резкое его снижение быть связано с гормональным сбоем, со сбоем работы щитовидной железы? Да, в принципе, это возможно. Но вот если взять заболевание такое, как гипотиреоз, при нем есть увеличение веса, но оно носит больше умеренный характер. А если брать гипертиреоз, да, тогда в этом случае масса тела, она может быть, то есть человек, наоборот, он может худеть, а при этом иметь хороший аппетит. То есть чаще всего мы должны все-таки с пациентом обсудить его образ жизни, его питание, чтобы четко понимать, да, все-таки это там в гормонах проблемы, да, или, может быть, где-то мы что-то там подъедаем, или мало двигаемся. То есть такие вот моменты мы должны обязательно обсуждать. Бывают случаи, когда щитовидную железу полностью удаляют. Без щитовидной железы человек живет, и как это влияет на качество жизни? По поводу удаления щитовидной железы, да, и, в принципе, гормональной терапии, у нас есть два таких вот, можно разделить как бы, да, на два решения проблемы. Да. Есть заместительная гормональная терапия, когда щитовидная железа не может вырабатывать гормон, вот, и тогда мы, конечно, прибегаем к заместительной гормональной терапии. Пациенты задают вопрос, а надолго ли это все, как это все будет длиться. Чаще всего, если прям потеряла функцию наша щитовидная железа, это скорее, чаще всего это будет пожизненная терапия. Второй момент, когда мы можем, да, гормонами, препаратами подействовать на работу и действие гормонов. То есть такие пациенты у меня тоже бывают на приеме. В этом случае, если мы достигаем эффекта, да, хорошего эффекта, в этом случае мы можем отменить терапию гормональную. То есть, в принципе, да, жизнь без щитовидной железы, она возможна, и есть очень много таких пациентов. Тактика с терапией, как бы вот грамотно подобранная практика. Грамотно подобранная тактика. Угу. Как отличить инсулинорезистентность от сахарного диабета? Инсулинорезистентность и сахарный диабет второго типа, они схожи между собой, но это немного разное, скажем так, своими словами. Инсулинорезистентность, да, объясню, что это такое состояние, когда наши собственные клетки, они плохо реагируют, и наша поджелудочная железа, она компенсаторные функции поджелудочной железы, она начинает вырабатывать большое количество инсулина. То есть, по сути, человек, может быть, даже там, у него лабораторно это никак не проявится за счет, вот я же говорю, вот компенсаторных функций поджелудочной железы, оговорилась. То есть, само по себе, да, мы не всегда при инсулинорезистентности прибегаем к медикаментозной терапии. Что не скажешь там о сахарном диабете второго типа, допустим, да. Ну и вот какие анализы нужно сдавать, например, ежегодно, да, какие-то чекапы, чтобы профилактировать диабет второго типа? Для профилактики. Да, вот лабораторно нам может показать глюкоза натощак и гликированный гемоглобин. Это средний показатель глюкозы за 2-3 месяца. То есть это можно желательно каждому человеку раз в год такой анализ сдавать на всякий случай? Так? Сдавать его нужно, да. В принципе, если у человека есть факторы риска, такие как ожирение, анамнез отягощен, то есть там у близких родственников, там у родителей был сахарный диабет, да, если есть эти факторы риска, мы, конечно, пациента берем на контроль, и мы прям рекомендуем анализы эти сдавать. Помимо этих анализов еще есть перечень. То есть с каждым пациентом мы индивидуально как бы продумываем перечень анализов. Если у пациентов нет этих факторов риска, да, в принципе, все можно это пройти, да, в ряде профилактических осмотров в поликлинике. Ну и перейдем к ожирению. Сегодня очень многие обращаются к уколам для похудения. Земпик, Седжара и тому подобные уколы. Как вы к этому относитесь? Это боль всех эндокринологов.
Уколы это прорыв современной медицины. Мы, эндокринологи, да, современные эндокринологи, часто к этому прибегаем к этому методу терапии, потому что все-таки в наше время ожирение — это такое же сложное заболевание, как тот же сахарный диабет, как гипертоническая болезнь, которая требует медикаментозной терапии. Помимо, да, всех модификаций образа жизни, помимо там, коррекции питания. То есть уколы это прям хороший инструмент в правильных руках. В правильных руках. Сейчас многие оказывают эти услуги, скажем так, да, без медицинского образования. Честно, это прям вот что-то очень страшное, как по мне, и неправильное. Чем это чревато? Чревато самолечение побочными эффектами, осложнениями, которые также... Какие побочные эффекты вот прям перечислите тем, кто этим занимается бесконтрольно? На приеме мы с пациентами обсуждаем индекс массы тела, мы просчитываем, мы обсуждаем сопутствующую патологию. Как у любого препарата и у этих уколов есть свои показания, противопоказания и побочные эффекты. Побочные эффекты могут быть тошнота, рвота, может быть прям очень снижен аппетит, что человек вообще полностью отказывается от еды, что крайне неправильно. То есть мы врачи, да, эндокринологи, мы пациенту все на приеме объясняем, даже как бороться с побочными эффектами, что делать, если там наступило какое-то определенное состояние, да, что нужно в этот момент делать. То есть самолечение — это прям что-то очень неправильное, как по мне сейчас это прям... Но есть же люди, которым противопоказаны эти уколы, например, сердечники, я не знаю, может быть, есть какие-то противопоказания, да, когда нельзя категорически назначать такие уколы. Есть такие болезни, да, при которых нельзя колоть уколы для похудения? Конечно, есть противопоказания у препаратов. Основные противопоказания — это медулярный рак, это панкреатит в анамнезе. То есть если мы, допустим, подозреваем медулярный рак, да, там, и у нас есть узлы, на каждый узел, да, найдены на УЗИ щитовидной железы, чаще всего мы пациентов отправляем на анализ, сдачу кальцитонина. Мы смотрим его показатели. Если они нас не устраивают, понятно, мы в терапию не допускаем. Вот, собственно, почему я всегда и говорю и пациентам своим, да, и знакомым, что обязательно нужна терапия под контролем врача, потому что все-таки есть даже заболевания, которые, они вроде бы не противопоказаны в терапии, но с ними тоже нужно быть, их нужно наблюдать. То есть не так, что ты пациенту назначил терапию, отправил его в свободное плавание. Нет, так это не работает. Есть пациенты, которые требуют наблюдения. Это не просто какой-то препарат, который вот вы поколите 2 месяца, и все станет прекрасно. Нет, так это не работает. То есть это строго под контролем врача. Какой вы рекомендуете проходить ежегодный чекап людям, которых не беспокоит щитовидка никак? Вы знаете, нет определенного чекапа для всех. То есть вот то, что мы видим там на просторах интернета, то есть мы перечень анализов мы выставляем после сбора анамнеза с пациентом, то есть отталкиваясь от его симптомов, от его жалоб, от нашего предварительного диагноза, мы выстраиваем перечень анализов, которые нужно сдать. Для чего это нужно? Для пациента, да, это чтобы не потратить большое количество денег и не сдавать ненужное количество анализов. Вот. Ну и нам, чем раньше мы, скажем так, подтвердим наш предварительный диагноз, да, выясним причину вопросов, да, жалоб, с которыми к нам пришел пациентов, тем и лучше, быстрее назначим лечение нашему пациенту. Çok sağ olunuz. Я напоминаю, в гостях «Формулы здоровья» сегодня врач-эндокринолог Нияра Таирова. Будьте здоровы!